Сука, ты снимать начал? Я опять не хотел чихнуть. Иди ссыв в свое ведро. Всем... Ты снимаешь, что ли? Да. Всем добрый день. И в эфире охуенное, лучшее шоу на этом канале. Помните, здесь мы делаем то, за что вы голосуете своими лайками. Это я типа аудиторию насадил на голову. Ну, аудиторию-то подобных видосов. По-моему, она тебе жопу им на голову села. Да, может быть. Так вот, вы собрали больше 1000 лайков под роликом, где мы жгли шоколад. И сегодня мы будем делать костер из Ролтона прямо на кухне. Поэтому это не так опасно, как недавно один из нас чуть не сжег эту квартиру, пока никого дома не было. Хотелось бы сразу вам сообщить, что у нас будет действовать такая система. Во-первых, если вы соберете другую 1000 лайков на этом ролике, то мы обязательно возьмем другие виды лапши, потому что нам нужно здесь выяснить, мы должны докапываться до истины. Какая лапша лучше горит? Вот, например, слушайте, вы, допустим, захотели в общежитии закупиться лапшой, да? Вы должны подумать не только о том, насколько она дешевая, правильно, но и безопасная, которая меньше горит, соответственно, меньше вероятность того, что быстро вспыхнет, пока вы кого-нибудь там, своего соседа, дружите как бы на соседней кровати, и пожара не будет, если это будет плохо горящая лапша. Поэтому в данном случае мы будем вот именно так проверять. У меня подготовлен такой типа хворост, который мы закладываем в кастрюлю. Мы сделаем домик из 2 лапшичек. Каждый день. Стоимость 7 рублей. По-моему, когда-то 7? 7. По-моему, когда я последний раз ел, он 4,20 стоил. Возможно. Охуеть, 7? 7. А зарплата в 2 раза выросла? Нет. Ясно. И 12 Ролтон элитная лапша. Вообще была другая, но Рома ее съел. Поэтому открываем. Кстати говоря, пока будет разгораться пламя, мы еще одну такую штучку сделаем. Мы будем высыпать специи и посмотрим, какие из них более воспламеняемые, естественно. Ну, вот так. Я думаю, надо канал переименовать в Научпоп. Вечный 2.0 Научпоп. Потому что это важное знание. Привставай. Может, мы отломим кусочек и проверим, как она горит сама по себе от Понял, зажигалки. чтобы рекламы больше ставить. Да. Респект за идею. Итак, смотрим. Обычный Ролтон. Тест номер 1, дубль 1. Качественно горит. Да. Огонь похож на шоколад. Вообще. И мы сможем из этого сделать маленький вывод о том, что дорогой шоколад — это немножечко Ролтон. Ну, как бы дорогая лапша. Запах паленой свинины. Значит, с каким вкусом? С курицей. Значит, набрали. Так, значит, продолжим. Каждый день. Ой, да ты гонишь. Вообще-то Кошачьей станины в коридоре воняет намного сильнее, чем каким-то тут. О, он даже не отламывается нормально. Так, надо не перепутать. это очень важно. Безусловно, мы тут вообще-то эксперименты ставим. Между прочим, если вы соберете 1000 лайков на этом ролике, ну смотри, так же горит, по-моему, нет? Да. Теперь на запах проверим. Как истинные химики. Не, запах другой. Вот у этой свинины такой паленой, а вот у этой паленой пластмассы. Или наоборот. Окей, давайте подкинем хворост. Я придумал вот еще что. А что если в следующий раз, если вы соберете 1000 лайков на этот ролик, мы сделаем костер из 2 лапшиц, а сверху положим, подожди, банан. Что произойдет? Зачем? А зачем мы делаем эту залупу тупую? Это же хуйня для дебилов, блядь. Вообще-то это интересно. Я понял. Так. Похоже, хвороста надо немного поменьше. Так, это атаковская лапша, это Ролтон. Внимание!
Может, окно откроем? Может, огнетушитель возьмем? А у нас есть? Есть. О, давай в конце каждого ролика, где мы... А давай ты сам убираться будешь потом. Нет, да, не буду. Окей. Горячо. Опасно. Не повторяйте это дома. Блять. Не понял. Ты что, мою барашку снимал? Нет. Так. Атаковский Ролтон и Ролтон, марки Ролтон, начинает гореть. Научнее называть это лапшой. Лапша Ролтон и лапша каждый день начинают гореть. И что делать? Тихо. Подожди, мы смотрим, наблюдаем за процесс. Значит, я вот лично вижу, что Ролтоновская как-то вышла из игры, а Атаковская горит прямо на уровне. Сейчас. Так, а это что у нас с этой? Сейчас, секундочку, посмотрим. Похоже, Ролтон хуже горит. Своей массой он подавляет молекулы огня. Очки забыл. Они, кстати, немного сломались. Где ты их взял? На Алиэкспрессе. Серьезно, а сколько стоит? Надо закупить сразу много. Потому что у них душка лопнула как. Нихера себе, что ты с ними делал? Ничего вообще, я просто их надел однажды и увидел, что стекло, короче, как бы шатается. Потом прочитал книжку, у тебя голова выросла, и они треснули, да? Голова у меня не выросла. Как вы можете заметить, Ролтон намного менее качественно горит, что бы мы ни пытались с ним сделать. Поэтому атаковская лапша признается чуть более пожароопасной в вашем доме. Сколько в минут мы уже записываем? 7-14. Неплохо. Давай я придумал, что мы сделаем. Носки он чуть можно заснять, чуть вообще. Не важно. У нас такая клевая люстра. Я недавно тут зашел, включаю и смотрю, блядь, свет на кухне вообще не прибавилось. То, что одна лампа осталась вообще. Это недавно, что ли, перегорело? Они за месяц 5 штук сгорели. Или 4. А это, мне кажется, нам нужно какой-то эксперимент под это сделать. Да, по напряжению. Купить лампы и поджечь их, чтобы понять, какая из них менее сопротивляема. Огню? Да, и теплу, которое идет от электричества в лампу. Она же нагревается. Поэтому, если мы узнаем, какая менее... Ну, ты понял. В общем, я думаю, это очень важно. Предлагаю зайти... Сколько там времени? Ты что делаешь, идиот? Пипку тебя сую. Не надо мне пипку совать, блядь. Да, съебущий. 8:40. Мы что, так и будем лежать, ждать, пока реклама накопится? я встал. Теперь смотрим, что у нас осталось здесь. Давайте внимательно Все то посмотрим. же самое. Все то же самое. Ничего не... Вот что делать, ничего не... Сколько уже? 9. 9, неплохо. Можно уже начинать прощаться. Дамы и господа, если вы меня не узнали, я Владимир Вечный. Смотрите, хоп! Ну, Вечный. А это был я на самом деле. А это мой друг Баран. О, слышь, может я буду профессор Баран в этих роликах? Нет. Буду надевать белый халат и эту шапочку. И буду так, привет, сегодня будем научные. Неплохо. Ну, видишь? Ты же сказал только что нет. И теперь профессор Баран уже становится элитой этого канала. Все благодаря халату. Конечно, естественно, с халатом. Потому что это опыт, эксперимент, это научное познание, это эмпирический метод исследования. Да, Нашей природы, нашей жизни вокруг нас. 9:45. Спасибо всем за просмотр. Надеюсь, вам понравилось. Ставьте побольше лайков и помните, жрать говно большой ложкой — это нормально. Ну, это я типа про такой контент.
Потому что я книжный клуб недавно выпустил, а вообще ничего не собрал. В рот. Пофигу. Чем мы в Шатал. следующий раз можем сжечь? Я же уже сказал, мы будем Не надо нам банан. А другие лапши. Некоторые не едят каждый день, у них нет Ашана рядом. У некоторых там перекресток. Просто, например. Я думаю, наш опыт ничего не дал. Значит, в следующий раз будем забивать банан в лапшу. Может, лапшу в банан. Лапшу в банан будем забивать. А можно и то, и другое, сделать смузи из лапши банана. Точно, нам нужно купить эту хуйню и просто Миксер. мешать продукт. Шикарно. Охуенный просто контент. А потом поджигать кастрюлю и заливать ее. Хуево у нас нет спонсора на много миксеров, чтобы мы могли гвозди с роллом намешать, например. Типа один раз смешал, вряд ли будешь. По-моему, я видел такое в каком-то канале, где что-то в миксере все мешает. Такая, там, блядь, главное здесь это, как бы, это, знаешь, эмпирический метод, он тоже, как бы, уже всем известен, но попробуй что-нибудь другое просто сделать. Носок, например, засунь. Или выжми пот из футболки и смешай его с соком и дай кому-нибудь из вас пока